Все самое лучшее из мира аюрведы можно найти в интернет-магазине Аюрведа здесь. Аюрведа здесь – это лучший выбор аюрведической продукции в Украине. Присоединяйтесь к миллионам поклонникам древнего и вечно юного знания. Здравствуйте, с вами Сергей и видеоблог интернет-магазина Аюрведа здесь. Зачастую у наших покупателей, просто у поклонников аюрведы возникает путаница, которую я в силу своих скромных способностей пытаюсь развеять. Мы уже записали видео о 3 видах растений брахми, их отличия и их похожих качествах. Я упоминал об индийском или сладком миндале, орехи, которые точь-в-точь как наш миндаль, только слаже и абсолютно не имеют никакого отношения к привычному нам миндалю, кроме того, что разве что это также дерево. Так вот и с васакой или васа. Ее еще называют юстиция сосудистая. Ее иной раз путают с вача. Под этим названием прячется известный нам всем аир. Аир на санскрите это вача, аир болотный. Но сегодня разговор мы поведем не о вача, а о васака. Поговорим-ка. Юстиция или анадода сосудистая – это лекарственное растение, произрастающее преимущественно на Востоке, в Индии, Китае или Малайзии. Лечебные свойства адатоды сосудистой позволяют использовать это растение в аюрведе в качестве противовоспалительного, противоотхаркивающего средства при хроническом бронхите, астме, ОРВИ и даже туберкулезе. В странах Западной Европы используется для приготовления многих гомеопатических средств. На Западе юстиция сосудистая стала известна после того, как из нее выделили один из основных алкалоидов – вазицин, и синтезировали его химический аналог бромгексин, который широко используется как средство против кашля. В общем, пока на Западе выделяли этот алкалоид и синтезировали его, то в аюрведе уже тысячелетия применяли васаку и лечили ею простуду, коклюш и кашель с бронхитом. Возможно, вам будет небезынтересно узнать, что экстракт листьев адатоды входит в состав знаменитого лекарственного сиропа от кашля доктор Моум и травесил. В Индии отвар из листьев васаки имеет долгую историю традиционного использования. Растение применяется при целом ряде недомоганий, но основное его использование, как вы уже поняли, это все расстройства, связанные с дыхательными путями. Механизм действия активных компонентов заключается в разжижении вязкости мокроты и облегчении ее выведения из легких. Васака содержит различные активные составляющие, основным из которых, как я уже говорил, считается вазицин и второй вазицион. Группа исследователей из Индии отметила, что вазицин обладает бронхолитической активностью и стимулирует дыхание, а вазицион, кроме таких же эффектов, является слабым сердечным стимулятором. Помимо этого, активные вещества растения обладают существенной антибактериальной активностью и позволяют подавлять рост таких патогенных микроорганизмов, как стафилококк, стрептококк и дифтерийные, туберкулезные и кишечные палочки. Как вы уже поняли, компоненты юстиции продемонстрировали широкий спектр антибактериальной активности против различных видов бактерий, выделенных из образцов мокроты астматических даже пациентов. На основании результатов, полученных в исследовании, ученые пришли к выводу, что в растении содержится значительное количество соединений, имеющих антиоксидантные, противомикробные свойства, и оно может использоваться в качестве дополнительного или основного препарата даже при астме. Они также отметили, что юстиция не имеет побочных эффектов, что очень приятно в аюрведе. Юстиция входит в состав таких средств аюрведических, как васа-валеха, это джем от кашля и бронхита, васа-аришта, это микстура тоже от кашля и бронхита, васа-расвараса, это тоже микстура, васа-дигутика, это таблеточки, васа-грита, это масло на основе гритама и многие другие. Не забываем, как обычно, про осторожность применения. Растение считается безопасным в рекомендуемых для использования дозировках, однако существуют определенные противопоказания. Традиционная и индивидуальная непереносимость, беременность, лактация. Юстиция сосудистая имеет свойство понижать давление, поэтому людям с гипотонией следует принимать ее с осторожностью. Растение, отметьте для себя, обладает антибактериальной активностью и при длительном приеме может повлиять на дружественные бактерии. Поэтому следует делать перерыв между приемами. Кроме того, встречается информация, что юстиция сосудистая действует возбуждающе на работу матки. Поэтому при беременности избегайте применения юстиции.
Хорошо. Ну, за сегодня все. Мы рассказали об юстиции, о препаратах, которые входят в состав юстиции или ВАСАКа. На сегодня все. Мы рассказали о препаратах, о юстиции, о препаратах, в состав которых она входит. И я прощаюсь. С вами был Сергей. До новых встреч в нашем видеоблоге Аюрведа здесь. С нетерпением ждем вас на сайте. Приходите, наши консультанты помогут вам сделать правильный выбор. Во всех социальных сетях задавайте вопросы, в этом видео задавайте вопросы. Постараемся не оставить их без внимания. И обязательно поставьте лайк и поделитесь этим видео. Побольше аюрведы в вашу жизнь и всего самого доброго.